Всем привет на канале Турагон ТВ. Улучшить обогревательные свойства камина можно, если установить в его топку змеевик для водяного отопления и сочетать в процессе эксплуатации красоту внешнего вида настоящего камина и обогревательные качества водяного отопления. То есть в данном случае речь идет о том, что настоящий камин будет работать как и обычный теплогенератор тепла, как, например, металлический котел на дрова, который, кстати, пользуется большим спросом у населения. Идея установки в топку камина змеевика из стальных труб для водяного отопления дома возникла не сейчас, а довольно давно и больше всего пользуется успехом у владельцев дачных домов, которые уже построили в своих домах дровяные камины и хотят улучшить их обогревательные свойства. Дровяной камин по красоте внешнего вида совсем не уступает дровяным металлическим котлам для водяного отопления известных производителей, и поэтому он может быть вполне конкурентоспособным как в плане его обогревательных свойств, так и в плане красоты внешнего вида. Дровяной камин, оборудованный змеевиком для водяного отопления, как нельзя лучше подходит для обогрева и украшения как маленьких дачных домов, так и довольно вместительных загородных домов, расположенных в удаленных районах, где невозможно пока что подключить их к трубопроводу с природным газом. Что такое змеевик и что он из себя представляет, мы с вами поговорим более детально во второй части этого видео. Очень часто отопление дачных домов и других жилых помещений осуществляется использованием каминов, в которых монтируют самодельные генераторы тепла из листового металла или из стальных труб, более известные в народе как змеевик или водяные контуры. В данном случае рассмотрим конструкцию водяного контура, который собран из стальных труб диаметром 2 см и который объединяется в трубчатый коллектор диаметром в 5 см. Общая площадь поверхности нагрева такого устройства может составлять до 1,5 квадратных метров. Таким образом, во время растопки камина вода в водяном контуре нагревается до максимальной температуры и, циркулируя в нем, направляется по трубопроводу к радиаторам системы водяного отопления дома. Расчетная теплоотдача такого контура может составлять до 9000 Вт или 7000 килокалорий в час. Размеры именно этого водяного контура составляют в длину 60 см, в высоту 40 см, а по ширине 35 см. Весит такой змеевик не более 25 кг, но вес зависит, как вы все понимаете, от толщины стенок металла, ну и от диаметра труб. Теплопроизводительность любого водяного контура должна восполнять потери тепла в помещении дома в наиболее холодный зимний период. Поэтому размеры водяного контура выбирают в соответствии с суммарными теплопотерями в помещении дома. Но во всех случаях размеры водяного контура не должны быть огромными, так как чем меньше воды в нем, тем быстрее вода нагревается и, следовательно, быстрее циркулирует в трубопроводе. Быстрая циркуляция воды в системе отопления приводит к наиболее быстрому прогреву помещения, так как вода не успевает полностью остыть и через обратку попадает в змеевик, не сильно охлажденный. Размер этого водяного контура позволяет обогревать двухэтажный дом площадью до 250 квадратных метров. Если у вас дом размером поменьше, ну скажем площадью до 100 квадратных метров, то смело можете использовать точно такой же водяной контур с такими же размерами по ширине и высоте, но длину можно сократить до 40 см, например. Это приведет к уменьшению объема воды в трубопроводной системе, а следовательно и к экономии печного топлива во время растопки печи. И последнее. Почему именно камины или печи такого типа более всего подходят для установки в них водяного контура? Спросите вы, и я вам отвечу следующим образом. Камины, оборудованные змеевиками такого типа, имеют большой процент КПД при сжигании топлива в топливнике, а также в них присутствует более простая система движения газов, что обеспечивает использование тепловой энергии от сжигания топлива наиболее полно. Для установки змеевика в топку уже построенного камина не требуется больших затрат или объемных ремонтных работ.
Змеевик можно достаточно быстро установить или обратно извлечь его из топки для ремонта, например. И все это возможно сделать самому без привлечения других специалистов. Водяное отопление, как вы все знаете, имеет несомненно больше преимуществ как перед обыкновенным каминным отоплением, так и перед обычным печным. При строительстве печей и каминов используют огнеупорные смеси, которые напрямую влияют на их качество и долговечность в плане эксплуатации. В продаже сегодня предлагают огромное количество современных огнеупорных смесей, которые очень сильно отличаются друг от друга не только по внешнему виду, но и по своим основным рабочим свойствам. Поэтому знания в этом направлении не только вам не помешают, но и позволят выбрать из всего этого изобилия именно тот раствор, который больше всего вам подходит на данный момент. Поэтому далее в следующей части этого видео мы с вами поговорим более подробно о том, что это за смеси, для каких работ они более всего подходят и как их приготовить. Сегодня для ремонта и кладки печей промышленность выпускает различные жаростойкие смеси под разными названиями, и найти их в строительных магазинах практически не представляет никакого труда. Лично я в своей работе при строительстве печей и мангалов довольно активно их использую, что и вам рекомендую. В основном такие смеси делятся на три категории. Первая категория – это жаростойкие смеси на основе плиточного клея, то есть цемента. Вторая категория – это смеси, состоящие из измельченной и высушенной шамотной глины с добавками из песка в определенных пропорциях. И третья категория – это смеси, состоящие только из измельченной и высушенной шамотной или простой глины. Смеси на основе плиточного клея состоят из компонентов, в которые входит цемент, измельченный шамотный и кварцевый песок, а также много разных добавок, повышающих силу сцепления с кирпичом и, что немаловажно, их жаростойкость. Преимущество таких смесей очевидно – это простота в их приготовлении и удобство в работе. К недостаткам таких смесей я бы отнес то, что такие смеси требуют минимального шва прикладки в 3 или в 5 мм. Если, скажем, в зависимости от размера кирпича необходимо в целях красоты увеличить толщину шва, то с таким материалом работать становится неудобно, да и увеличение размера шва приводит к большому расходу материала, а это накладно. Также увеличение шва из такого материала повышает риск возникновения трещин в швах во время эксплуатации печи. После высыхания такого раствора кладку уже невозможно разобрать и почистить кирпич, если в этом есть необходимость. Это очень важное свойство, на мой взгляд, особенно если вы работаете на профессиональном уровне, когда вы, например, возводите печи на заказ, и заказчик вдруг меняет свое решение и требует переделывать отдельные части печи. Чтобы привести такие смеси в рабочее состояние, просто добавляют необходимое количество воды, и для повышения их качества лучше всего использовать электромиксер. Такие смеси отлично подойдут для кладки и штукатурки печей различного назначения, если их облицовка не выполнена из облицовочного кирпича под расшивку швов, для которых толщина швов выполняется немного больше, чем 3 или 5 мм. А также такие смеси отлично подойдут для ремонта и облицовки поверхностей каминов и печей различными облицовочными материалами. Сухие смеси второй категории на основе измельченной и высушенной простой или шамотной глины с добавлением измельченного песка продаются в большом ассортименте и имеют разную упаковку, в том числе и бумажную. Преимущество таких смесей тоже, как и в первом случае, состоит в простоте приготовления, в доступности, а также в сокращении сроков строительства. Кладку на основе такого раствора можно разобрать в процессе строительства печи, если в этом есть необходимость. Кирпич легко чистится даже на второй или третий день после разборки, а также швы из такого раствора можно сделать и больше 5 мм. Они не потрескаются со временем. Для получения готового раствора достаточно добавить только нужное количество воды и размешать до однородного состава. И если такой продукт продается в бумажной упаковке, то его вес не превышает 25 кг.
что очень удобно при погрузке и разгрузке. Ну а если продается в мешках, то вес может достигать и более 50 кг. Но в таком случае обычно цена такой смеси более приемлема. Третья категория, как я уже сказал, состоит просто из измельченной и высушенной шамотной или простой глины, в которой нужно добавить только песок и воду. Для приготовления раствора из такого продукта необходимо сделать следующее. В измельченную и высушенную глину просто добавляют просеянный песок через сито с маленькими отверстиями, из расчета, что на одну часть глины следует добавить 2 части песка. Потом оба компонента размешивают до однородного состава и потом добавляют нужное количество воды для получения раствора нужной жидкости. Если вы используете песок с крупными зернами, то количество глины немного повышают. И наоборот, если песок имеет маленькие зерна, количество глины можно уменьшить. Но самое оптимальное решение в таком случае будет, если в 2 части песка с крупными зернами добавить 1 часть песка с маленькими зернами и смешать все вместе. Потом такой песок смешать с глиной из расчета, что на 2 части песка добавить 1 часть измельченной и высушенной глины. В таком случае вы получите в итоге более качественный глиняный раствор. И это все, что я хотел вам рассказать по поводу современных глиняных смесей для кладки печей, которые вы без труда сможете купить в магазине. На этом все. Всем спасибо за внимание. Жду, как всегда, ваши комментарии под этим видео. Хочу напомнить вам, что более подробную информацию вы найдете на страницах сайта стройвагон.ру. Зрители, которые смотрят наш канал впервые, просим оформить подписку на новые обновления нашего канала. Думаю, что очень скоро встретимся, как всегда, в новом выпуске. Ставим лайки, комментируем это видео, распространяйте это видео в социальных сетях и оформляйте подписку.